Привет, Петруся. Зарплаты еще не было. Святого купил пачку сока вот, томатного. Иди ты. Его мороженое. А сникерс мороженое мне взял, любимая? Вау! Это у нас, ага, правильно, зарплаты еще не было, нам жалочка много Галочка денег за дала. границы к нам приехала, бабла что нам оставила. Мне дай сейчас шоколад, эту одну морожку я поем, чтобы сахар до 300 поднялся Вот, для моих хоть- любимых. Хоть, как говорится, можем показать, что мы можем купить себе что-то за чужие деньги. А мы на машине едем, да? Так А ты же говорили, что нету машины у оставила нас. деньги, чтобы Заправились, да? заправился, и чтобы я бетономешалку возил туда-сюда. Ты же ее свистнул. Короче, встретимся, мои дорогие, на обзорчике. Шлюбанечка, прикинь, мы морожка едим. Как теперь нам жить-то? А ты жопу мыль мылом своим. И порошком.